선생님, 어떤 성격의 특징이 있어야 일을 잘할 수 있을까요? 일단 되게 В 모든 работе 시술이 되게 врача-репродуктолога 상세하거든요. необходимо 그래서 подходить тщательно к каждой процедуре. Это одно из самых важных качеств. Также необходимо иметь способность видеть не одно дерево, а лес в целом. В проблеме бесплодия часто бывает не одна, а несколько причин. Поэтому нужно видеть проблему в целом, а не одну только часть. Таким образом, мы сможем понять все проблемы, которые надо исправить. Поэтому репродуктолог не просто проводит процедуры, а смотрит на состояние пациентки, ее мужа, на окружающую среду, смотрит всю историю в целом. 그런 게 좀 더 있어야 좀 어떤 걸 교정을 해야 될지를 알게 되거든요. 그럼요. 저희도 Да, конечно. Государственная страховка покрывает многие процедуры во время ЭКО, поэтому ЭКО популярна среди кореянок. В год в Корее проводится около 40 тысяч процедур ЭКО. В нашей больнице делают примерно 2000 протоколов в год. 신선주기도 있고 Есть два вида 해독 протокола ЭКО – свежий и криопротокол. Их успешность немного разнится. Но если смотреть в целом, то процент успеха ЭКО в Мисмеде примерно 45%. В целом по Корее процент успеха ЭКО около 33-34%. Если смотреть статистику прошлого года, то процент ЭКО с иностранными пациентами в свежем протоколе был около 50% и около 49% в криопротоколе. Интересно, что успех ЭКО у русских пациентов в среднем выше, чем успех у корейских. Характер русских пациентов отличается от характера корейских пациентов. Русские пациенты не стесняются прямо говорить о своей проблеме, в отличие от корейских. Кроме того, они более общительны и оптимистичны. Например, они любят посещать совместные праздничные вечеринки, которые устраиваются в нашей больнице. Да, русские пациенты намного оптимистичнее местных. 다들 그런 걱정을 좀 하시거든요. 이게 어떻게 Многие 보면 пациенты беспокоятся о том, что для выращивания фолликулов в яйцеклетках проводится гормональная стимуляция искусственным путем. Но на самом деле слухи об отрицательном влиянии ЭКО на здоровье женщин сильно преувеличены. Мы знаем, что женщины, которые прибегают к ЭКО, часто старше по сравнению с теми, кто могут забеременеть естественным путем. Из-за этого могут возникнуть осложнения во время беременности. Если смотреть статистику, то нельзя сказать, что дети, рожденные после процедуры ЭКО, чаще рождаются с отклонениями или врожденными заболеваниями, чем дети, зачатые естественным путем. Также по статистике у детей ЭКО нет опасности развития отклонений и нет отличий от обычных детей. 예를 들어서 체중을 줄이거나 운동을 더 하거나 식사를 안 Для того, чтобы повысить успех ЭКО, необходимо контролировать свой вес. Часто при лишнем весе бывает повышение глюкозы в крови. Для вынашивания здорового ребенка очень важно контролировать этот уровень. Еще важно принимать витамины, например, фолиевую кислоту, которая предотвращает развитие отклонений у ребенка. Самый первый совет, как ни странно, это предохранение, так как после аборта при нежелательной беременности часто возникают различные осложнения. Кроме того, важно защищать себя от вирусов и заболеваний, которые передаются половым путем и которые, кстати, могут проходить бессимптомно. Кроме того, важно проводить вакцинацию, например, от рака шейки матки. Важной мерой является снижение стресса на работе и в обычной жизни, соблюдение режима дня. Нужно хорошо питаться, спать, заниматься спортом, исключить сигареты и алкоголь, снизить потребление кофеина. При соблюдении этих правил в будущем процедуру ЭКО не понадобится. А в случае, если все же придется прибегнуть к ЭКО, то при соблюдении вышеперечисленных правил можно будет получить яйцеклетку и сперматозоид хорошего качества. Другой проблемой является низкий авариальный резерв. Это означает, что функционально яичники женщины старше, чем сама она. Поэтому еще до замужества желательно узнать свой авариальный резерв. Это можно сделать, просто сдав кровь на антимюллеров гормон и таким образом выяснить реальный возраст яичников. Например, бывает, что женщине по паспорту 35 лет, а возраст ее яичников составляет 40 лет. Зная это, можно предпринять меры, например, сделать криозаморозку своих яйцеклеток.
То есть можно сохранить свои яйцеклетки для будущего зачатия, даже если на данный момент нет мужа или партнера. Сейчас многие девушки пользуются такой возможностью. 난소 기능이 떨어져 있는 것만으로 그냥 그걸 Методов лечения синдрома истощенных хищников, к сожалению, не существует. В случае, если у женщины снижен овариальный запас, и если женщина желает забеременеть, то необходимо как можно быстрее прибегнуть к процедуре ЭКО или стимуляции овуляции. Для успешной процедуры ЭКО у женщин с синдромом истощенных хищников применяются мужские гормоны, применяются DHEA или другие гормоны. Бывает, что причиной сниженной функции яичников является высокое давление, плохая окружающая среда, курение. Желательно проанализировать все эти моменты, которые могут навредить здоровью, и исключить их из своей жизни. 네네. 네.